Всем доброго времени. Здравствуйте, уважаемые мои подписчики. Сегодня я решил выложить небольшой короткий ролик о станке для холодной ковки с электромотором. Но в этом ролике речь пойдет не о каких-то механических доработках, а о той схеме, которую я приводил ранее. Это отключение пусковой емкости. В предыдущих роликах я показывал, что мой станок-двигатель не стартует под нагрузкой ввиду отсутствия пусковой емкости. И я съездил, купил две емкости по 100 микрофарад на 300 вольт. Рабочая емкость у меня стала 60 микрофарад. Двигатель соединен по схеме треугольник. И все я это подключил вот по такой схеме, которую я приводил ранее. Напоминаю, что схема не моя, она взята с интернета. Единственное, что я у нее добавил, это вот сюда через нормально разомкнутый контакт вот этой же релюшки я установил резистор 150 Ом на 15 Ватт. И служит он для разряда пусковой емкости, чтобы уменьшить искрение на контакте. Релюшку тоже купил, она эти контакты на 10 ампер. Там еще есть два свободных контакта осталось. Но я не стал их параллелить. Я думаю, что этого достаточно выдержит они ток этот. Вот эти конденсаторы обыкновенные, еще СССРовские конденсаторы, 1 микрофарада на 500 вольт бумажные. Подключив вот это все по такой схеме, я заметил, что эта схема работает. Релюшка это отключает пусковой конденсатор после старта двигателя. Я не знаю, конечно, сколько там она должна держать, там секунду, 2 или 3. Да мне это, собственно, не важно. Главное, двигатель работает без перегрузки, и я вижу, что он стартанул, и емкость отключилась. Это уже хорошо. Что еще сделал? Ну, я немного вот в этот пульт еще добавил один тумблер, выключатель. В одном положении он разрывает самоблокирующийся контакт пускателя, и таким образом у меня двигатель работает только тогда, когда нажата кнопка пуск. Ну, либо назад, либо вперед, да? В другом положении он работает, я нажал, и он работает, пока не остановишь кнопкой стоп. Я подумал, что это может быть полезно с точки зрения тогда, когда необходимо, там, к примеру, заготовку немного дожать. И может быть удобнее это делать одной кнопкой, там, кратковременным нажатием. Ну, по крайней мере, эта доработка, она вообще ничего не стоила, там найти тумблер и все, и приделать его здесь. Сейчас на примере того же 10 квадрата я покажу запуск этого двигателя. Я специально пододвинул как можно ближе так упор, чтобы обеспечить побольше нагрузку на станок. И сейчас посмотрим, как он будет стартовать. Ну вот я закладываю заготовку. Вот смотрите, он уже все уперся, здесь все нормально уже. Нажимаю пуск. Стартует мягенько, без всяких каких-либо усилий. То есть сейчас все начало работать, и все работает хорошо. Ну вот, наверное, и все, что я хотел вам показать в этом ролике. Но так как уже скоро наступает Новый год, я, наверное, вряд ли успею выложить еще какой-то дополнительный ролик до Нового года. Поэтому я хочу поздравить всех с наступающим Новым годом. Пожелать им, ну, в первую очередь, конечно, здоровья.
Тем, кто занимается профессионально и делает это на продажу, им, конечно, богатых заказчиков. Ну а тем, кто продолжает там творчеством заниматься, успехов в их любимом деле. Всех с наступающим Новым годом. Всем пока. С вами был Виктор Титов.